Собака ест корм молниеносно и потом мучается от вздутия. Хит продаж на маркетплейсе. Интерактивная игрушка-кормушка превращает кормление в увлекательную игру. Засыпьте сухой корм, и питомец добывает еду сам. Замедляет поедание, защищает желудок и снижает риск проблем с ЖКТ. Стимулирует охотничьи инстинкты и развивает интеллект. Прочный безопасный пластик без вредных добавок. Есть несколько ярких цветов на выбор. Смотрите, сколько радости. Подарите любимцу умную кормушку. Игра превратится в полезный ритуал. Закажите сейчас артикул под видео.